Люди.
Доставляю груз. Спасибо. Бриджит всегда был добр к нам. Поначалу Амелия была нам близким другом. Она ценила то, что мы делаем, и помогала нам восстановить ферму. Мы долго ждали шанса подключиться к сети. Давай-ка глянем на эту твою пшеницу. Ну надо же. Это все нам? Серьезно? Как тебе это удалось? О, ты молодец. Кстати, ты Фрэджа случайно не знаешь? Если увидишь ее, передай сообщение от нас. Скажи ей спасибо, что спасла нас. Если бы не она, то южные узлы нашей фермы были бы стерты с лица земли. Она герой. Можешь так ей передать. А, точно, сеть. Сможешь нас подключить? Сэм, за тобой ведь бывало гнались мулы, обнаружившие твой груз, да? Чтобы предотвратить такие ситуации, мы улучшили твой сканер грузов. Допустим, тебя пингуют. Если правильно выбрать момент, то можно ответить им тем же и отменить их импульс своим. Они ничего не узнают, а ты сможешь идти дальше, но нужен точный расчет. Спасибо. Вот теперь мы извлечем пользу из темпорального дождя. Наша ферма побьет все рекорды. У нас есть поля для испытаний, но мы не могли предсказывать темпоральные дожди, и поэтому результаты были не очень. Здесь темпоральный дождь шел часто, и мы представляли, когда сажать, когда убирать урожай. Но потом пришли террористы и все испортили. Слишком много трупов и кратеров. Погоду стало невозможно предсказать. Слава богу, сетевые прогнозы позволят привести все в норму. Если все получится, мы сможем увеличить наше производство и обрабатывать огромные поля. Мы продолжим генетические исследования, постараемся создать самоподдерживающуюся экосистему. Может, при этом мы даже узнаем что-нибудь про темпоральный дождь. Работы предстоит много, но она меня не пугает. Спасибо еще раз, Сэм. Ты подарил нам надежду. Скорее бы собрать урожай. Так держать, Сэм. Полпути пройдено, ты сможешь. Вы только посмотрите. Ты только что подключил ферму темпорального дождя к сети, а у нас уже есть заказы. Будет что прихватить по пути назад. Отлично. Доступен новый заказ. Чтобы узнать больше, загляните в терминал доставки.
Всего сердца благодарю тебя. Спасибо за ваш вклад.